Не, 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 дальше, дальше, дальше. Да, так сто раз делал. Татуировку сделал сразу, ну, как вышел, брату позвонил, говорю, все, делаю мечту. Он говорит, какую мечту? Хочу реглан набить морской пехотой. Прям такая спецоперация, чтобы я выехал с клиники. Пять часов делалась татуировка. Это, сколько, грубо говоря, три года за морскую пехоту я там получал, выхватывал. Я думаю, я достоин этой татуировки. Глебов Артур Борисович, водитель морской пехоты. Сам в Запорожской области, город Бердянск, город курорт. Служил-служил-служил, продлевал-продлевал-продлевал контракт. Все уже ну, близкие говорили, да сколько ж можно там сидеть? Ну, я говорю, ну, тот, кто там не был, тот не поймет. Отношение к друг другу было намного до такой степени, что как одна семья, можно так сказать. И все, и мне оставался месяц, месяц до увольнения, это я 6 лет прослужил. И вызвали в сектор, что ты там, побудешь две недели. И все, эти две недели растянулись, я, короче, в почти три с половиной года. Но это изначально ты должен понимать, что у тебя та, та должность, которая, э, то есть э, технику вывели со строя, ты схватился за оружие, ты уже с пацанами, с пехотиной, все, ты бегаешь. Два раза, получалось чуть не погибли мы от самолета, наверное, в... В метрах 40 прилетела ракета, пробила крышу, прямо в технику попала. Третий раз был это был, э, был приказ поменять колесо. У меня стояла машина в ангаре, моя «Урал». Поменяли мы колесо и только закурили с товарищем по сигарете. Тут пробивает стену, сыпятся кирпичи, треск какой-то, все пылюка. В ну, метрах полтора от нас упала, пробилом карандаш от града, половинка там такой осталась, автобус упал прямо на капот машины. Мы стояли в полуметре от этого капота, да, так пролетело рядом с нами все эти кирпичи, осколки. Мы только услышали, что кто-то закричал в ангаре «Слава Украине!» не попали. А вот, наверное, пятый или шестой раз это уже получение травмы. Я был под завалом, дом сложился на мне. Я за стенкой дома был, и прямое попадание, и сложилось, короче, стена на мне легла. Когда начали откапывать, я сказал, пацаны, я не чувствую ног. Эвакуировали меня в госпиталь. В госпитале я уже проснулся. Были уже бои за тот госпиталь, где мы крайний раз уже самолет засыпал, передний вход, короче. Кто-то пришел на помощь, короче, отогнали мы. Наши отогнали, тех, кто пытался влезть, уже... Ну и не было чувства, что ну, просто не неходящие, кому ты там нужен. А нас там, я, я даже не знаю, сколько нас там было, просто что подняться не мог я. Но у меня был перелом хребта, компрессионный перелом позвоночника. Просто головой что крутил, я в одну сторону там посмотрел, там одни ноги, вот как в вагоне, вот выглядываешь, ну, как, там столько людей было. Мы лежим в КАМАЗе под открытым небом. К нам пришел какой-то парень. Сказал, пацаны, ну такое, а мы ж лежачие, там, ну половина, кто с рукой, там, кто там такие, там. Все, командование, типа, госпиталя приняло решение, типа, что вышли на связь, чтобы сдаться, потому что медикаментов вообще уже не было, там. То есть вода на исходе, кто хочет, тот пусть остается. Ну, то есть, так мы говорят, что дают выбор. Вытягивать, то есть, тебя никто не собирается. То есть, если даешь добро тому. Ну, а с нами неходящими вообще не говорили. Сказали, пацаны, короче, едем. Выживет. Надо выжить и все. Команду дали, надо выжить в плену. Все. Вынесли туда и уже там спрашивают, а, о, вот тебя вынесли, а шо, а если бы не вынесли, а если бы ты своими ногами воевал бы дальше? Да? Русские, да? только они, только такое могут спросить только они. Сказал, что пока бы не закончились патроны или не получил приказ бы, то пришлось бы бегать дальше. Сказали, что ты слишком косишь на националиста. Я говорю, ну так а в чем этот национализм проявляется? Ну, в службе своей родины. вот и все. Я говорю, я дал присягу на срочной службе. И вторую присягу дал в Никакого лечения ничего тебе не давали. Ты заживал сам по себе. Ни антибиотиков, ни у кого был старый бинт, приходилось опросить где-то кусочек мыла, выстирать его и мотаться заново. Хромал 7 месяцев, ну сам без костылей пробовал, нагружал ногу. Было такое, короче, сидели мы в камере, э, там, где были, льют дожди по неделе. То есть неделю может дождь. Птенчик какой-то маленький потерялся, сидел на решетке, открытое окно, у нас была жара. И уже вечером он сидит, дождь идет и пищит же, типа маму зовет там чешу. Я говорю, вот оно, видите, вот, видите, он маячит, все, скоро я поеду. Все же там хи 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 ха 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 А он не текает, потому что ливень стоит стеной, и он вот это же там на решетке держится и пищит. Все на ночь, все, свет же в камере выключили, все, спим. В 5 утра он у меня будет, начинает он пищать. А он там и сидел всю ночь, короче. И тут уже подъем, я говорю, смотри, вот сейчас улетит, и он улетает. Но я говорю, я вам сказал, что вот сегодня что-то будет. Обменяли двадцать -го, -го, -го года. Раз. Не попал. Мы сидели в курилке, позвонил парень, который раньше уволился, чем мы, да. И как вот так вот сарафанное радио там. Обязательно наберите, позвоните. Попадаю в Киев, все, брат плачет, все, наконец-то. Я говорю, сердце сделала не только мне подарок, но и тебе. Так что он рад и такой, что я сюда попал. Спасибо, Серцов Рінату Ахметову, що взагалі це відбувається. Завжди програма здоров'я починається з чекапу організму. Це величезний обсяг аналізів і досліджень стану наших захисників, тому що ще раз, полон, поранення, поранення, які не лікувалися, коли вони знаходились в полоні, і так далі. Тобто, треба зрозуміти, що саме треба лікувати і наскільки це складний шлях. А потім вже лікарі визначаються з пріоритетністю і складається цей шлях кожного захисника. Відповідно, для цього в нас є найкращі, найпрофесійніші партнери, такі як клініка «Адоніс», яка повністю веде наших захисників, що стосується їх здоров'я. Звісно, як вдома з 2-го дня, коли все літають. Тут мені сказали, що делаємо все. Делаем. Опа, ще один осколок знайшли, опа, ще один осколок знайшли. Будемо оперувати. А потім прийшов до хірурга. Оказывается, паховая грыжа, пупковая грыжа. Короче, я просто у меня глаза закатываются, думаю, до такой степени столько операций я даже себе придумать не могу. Да? То есть здесь меня прооперировали. А, еще и нос выровняли был сломан нос. Если бы не поддержка Рина Ахметова, то я не знаю, где ну, по факту брать человеку такие средства, чтобы пройти там эти медицинские. Втручание хирургов, реабилитация. То, что хирургическое вмешательство одно, а реабилитацию после этого тоже проходить, это тоже немаловажно. Семья, жена, я развелся как раз перед войной. Сын вместе с женой, да, они выехали. Сейчас они остановились в Эстонии. Это чувство не передать, когда ты видишь, когда отец своего сына обнимает. А ты его слышишь по телефону, а обнять не можешь. Очень хотел бы воссоединиться с семьей. Это поддерживает не только тебя, и семью твою поддерживает. Потому что ранения совсем разные у всех, у каждого одно. Кого сложнее, кого на ноги вообще поднимают, кто не ходил. У моего сына есть мечта побывать на Красном море и погрузиться под воду с аквалангом. Я говорю, все будет. Дай только сейчас мне люди помогут, подлатают, починят. И встану на ноги, говорю, обязательно съездим. Что он тоже за меня переживает, тоже спрашивает, а как ты попал на эти, а как ты в фонду этот попал при защите города Мариуполя. А, это тот город, который рядом с Бердянском был. Я mm говорю, -hmm. да, это тот город.